Всем привет! Сегодня я снимаю новое видео на сервере Тобарс IP. В моем первом видео по Майнкрафту. Так что туда залетайте и смотрите. И если вы хотите, вы можете поиграть со мной. Да. Ну, а я побежал в Build Battle, как вы уже, наверное, поняли, потому что начал я отсюда, с этого портала, в Build Battle. Так, сейчас прыгаю и портал. Так, выбираю. Да, точно. Просто я недавно играл в Bedwars, и там выбирать же команду надо. Вот. И у нас всего лишь 3 игрока. Мало. Так. Кстати, если пройти вот этот паркур, то... Блин. Упал и все. 10 игроков, карт 11 уже. Итак, автомат, кубик Рубик, Хэллоуин, космос, калькулятор. Давайте кубик Рубик. Его будет очень просто построить. Калькулятор. Угу. Окей, так. Так, угу. Так. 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 Вот так. Угу. Ой. Конечно, если бы времени было побольше, я бы тут мог размахнуться и прям сделать, чтобы были и цифры, и все. Но у меня не профи-режим. Профи-режим доступен, если у тебя вроде привилегия какая-то. Так, здесь типа включение. Так, здесь еще была такая вот кнопка, я знаю, есть. Вот. Так. Так. Угу. Давайте вот здесь уберем чуть-чуть, обрежем, это не очень красиво получается. Так. Вот так вот. Так, а здесь большая кнопка плюс, маленькая равно, вот будет минус. Так, вот калькулятор. Так как у нас еще много времени, я предлагаю так, во-первых, так. Да. Так. Так. Угу. Они будут выбирать. Так, тут это не должна она выбирать. Эту штуку я, к сожалению, не могу поменять, потому что я не нашел.
Сейчас сделаем телефонный калькулятор. Так, тут так. Угу. Делаем вот так. Тут убираем. Угу. Так. Здесь вроде бы так. Так, тут уже ничего выбирать не будет, не должно. Так. Угу. Тут типа какое-то число будет. Угу. Так. Вот. Так, давайте здесь на один блок вверх, чтобы я типа это покрыл стеклом. И было типа это настоящий телефон. Я еще здесь сделал камеру небольшую, чтобы люди поняли, что это телефон. Тут типа камера. Угу. А, точно я ж зачем мне здесь оказывается вот так же хотел, точно. И подлагивает. Так, все, отлагало. У меня будет иногда... Что такое? Вот, у меня будет иногда подлагивать. Так. Ага. И тут тоже такое сделаем. Вот. Тогда тут не буду делать стенку. Ну, или буду все же. Ну ладно, буду делать. Тогда. Тогда эти кнопки просто наверху сделаем. Все. Так. Ага. Угу. Так. Так. Так, вот тут у нас, значит, будет вот такой вот телефончик. Так, уже остается мало времени. Чтобы... все, сюда кнопки не стоит. Ну окей, вот такая у нас постройка получилась. Я к вам вернусь, когда начнется голосование. Итак, вот уже началось голосование. О, 1 мая. Так, за мая мы не голосуем. Так. Так. Тут немножко подлагивает у нас этот. Будет подлагивать сервак. Так. Что там написано-то? А что они все стоячие делают? Ну вот, нормально не стоять. Да что такое? Что это за калькулятор?
И мы победили. Я же говорил, сервер будет подлагивать. Так, все. Итак, сейчас мы сделаем еще одну каточку. И на этом я закончу. О, тут выбор команды. Итак, вот у нас началась игра. Да, знаете. Кубок. Кубок. А костер, тема хорошая. Так, все. Я хочу вообще сейчас супер костер построить. Так, что он делает? Вот, дрова, нормально все. Так. Тут у нас... Так. Сейчас я ему запишу. Я хочу объем. Что, как он делает, блин? Да ты туда смотри! Туда смотри! Это дрова. Это только дрова. Вот туда посмотри, вон там второй дров. Блин, ну... Да ты что делаешь? Ну как там ровно на... Ровно надо. Так. Так. Отойди, блин. Вот все сюда. Ты куда? Вот, все. Так. Да ж как он строит? Он вообще здесь видит костюм. Костер в
Костер прозрачный. О, боже. Так. Что за... Что это такое? Господи, ты мне всю постройку испортишь. Так, ну все, наконец-то он мне стал помогать. Так. Да. Добавляем ему больше объема нужно. Угу. Ну вот, уже похоже на костер. Не то, что было. Да, вот так вот можно добавить уже. Так. Угу. Так. Угу. Так.
Так. Можно ему сделать что-нибудь типа сюда такое чуть-чуть. Так. Создаем. Так. Сменить пол. Вот. О. Так, и здесь нужно нам добавить так, вот. Все, в принципе, все сделано. Так. Все. Все. Вот так у нас будет все выглядеть. Так, я случайно упал. И вот так вот у нас все будет выглядеть. Ну, в принципе, все. Включусь, когда начнется голосование. Итак, вот сейчас будет голосование. Давайте. Так, тут у нас что? Угу, тут типа готовится на костре. Ну, мне нравится. Вот. Можно было бы поставить эпично, но костерчик маленький. Так, тут просто какая-то коробка каменная. Ну, можно было его сделать повыше. Почему вы делаете их низкими? Ну, я поставлю неплохо. Вот они их делают низкими. Вот. Вот. Эпично, даже легендарно можно поставить. Вот чего надо делать. Вот что надо. Так, вот наша постройка. Кто-то легендарно держал. Держит так. Ну что? Так. Ну что? Ну, я опять же говорю. Маленький. Тут вообще это за 5 секунд можно сделать. Ну вот, уже побольше. Ну, тоже как-то. Нравится пока так. Так, ну да, вот они сделали хорошо. Ну, наша позиция 3-е место, так что ж нормально. Все. И так, на этом я предлагаю закончить видео. Так, сейчас побежали. И на этой ноте я прощаюсь. Всем удачи и всем пока!